Теперь мы переходим к самому-самому э, такому сложному. Права пациентов – это то, что, в принципе, ваша организация «Право на жизнь» должна отстаивать. Вообще, права пациентов – это тема отдельной лекции. Вот здесь они представлены. Уважительные гуманные отношения, возможность выбора врача, правда, с учетом его согласия, обследование и лечение в условиях, соответствующих санитарно клиническим требованиям, проведение по просьбе больного консилиума и консультации специалистов, облегчение боли. И вот два пункта, которые иногда вызывают непонимание. Смотрите, сохранение в тайне информации. Мы должны хранить врачебную тайну. Второе. Информированное добровольное согласие. Многие больные говорят, что это такое, почему мы должны его подписывать. Так, по вопросам врачебной тайны, какие возникают проблемы? Раздается звонок. Я двоюродная тетя пациента из Житомира. Ну-ка дайте мне расскажите, что с ним происходит. Мы не можем дать такую информацию. Ведь для того, чтобы мы дали информацию, больной сначала должен нам это разрешить. И он может сказать, вы можете жене сказать, а матери не говорите, у нее был инфаркт, я не хочу, чтобы она волновалась. И мы выполним его волю, мы сообщим жене. Понимаете, поэтому дурной тон просить своих родственников звонить врачам и требовать какую-то информацию о состоянии здоровья. Во-первых, это незаконно, во-вторых, это неправильно. В таких случаях нужно приезжать и говорить, поверните с глазом на глаз, что это за министерский способ общения. Особенно этим страдают родственники большие руководители. Вот услышал, плохо себя чувствую, сейчас я им позвоню, сейчас я им устрою. Как правило, получается просто потеря времени медицинского персонала или нулевая польза от таких звонков. Второе – непонимание, информированное согласие. Почему вы мне подсовываете бумагу, я должна ее подписывать? Это наша обязанность. Вот видите, статья 32 основ охраны здоровья Российской Федерации говорит, что необходимым предварительным условием медицинского вмешательства является информированное добровольное согласие гражданина. Это документ, в котором написано, что диализ имеет диализ вам необходим, жизни необходим, могут быть осложнения, такие-то, такие-то, такие-то. Вы, подписываясь под этим согласием, это не означает, что вы даете врачам право делать с вами все, что им заблагорассудится. Это лишь только говорит о том, что врачи вас проинформировали о болезни и о возможных рисках, связанных с лечением. То есть вы только подписали, что вы были проинформированы. Больше этот документ ни к чему вас не обязывает. Бояться его не надо. И это наша обязанность. А вот что делать, если больной говорит, я не буду подписывать информированное согласие? Тогда мы не имеем права его лечить и должны дать ему другой документ, который называется отказ от лечения. Я отказываюсь от лечения Ваше лечебного учреждения. Пожалуйста, это ваше право. Но доживете ли вы до того, до того момента, когда вас могут принять в другом лечебном Поэтому помните об этом. Это, еще раз повторяю, обязанность медицинских работников предоставить вам такое, такую форму информированного согласия. У вас много прав у пациентов, это правда, но у вас есть и обязанности. В чем они состоят, обязанности? Вот я привожу пример правил поведения пациента в нашем центре диагностики в Москве. Смысл их состоит в том, чтобы, соблюдая собственные права, вы не нарушали права других пациентов. Как правило, 99% больных относятся к этому с пониманием. Ну вот написано, центр находится там-то, там-то, нужно прибыть своевременно. Ваше опоздание может привести к нежелательному сокращению диализного времени. Опоздав на 2 часа, начинать качать права бессмысленно, потому что 4 смены, приедет следующий пациент, и он имеет право на диализ, он не опаздывал, он не... вы скажете, я была не виновата, поздно приехала скорая. Мы это принимаем, мы не виним вам, не виним вас, и мы не будем разбираться виноваты или нет, но мы вынуждены предупредить, что при стопроцентной загруженности отделения мы вынуждены будем сокращать диализное время. Надеть там, снять одежду, тут ничего такого страшного нет, это не вызывает вопросов. Вот этот пункт всегда вызывает э, у больных возражения. Те, кто любит выпить, пропуск гемодиализа, приход на процедуру в нетрезвом состоянии категорически запрещены. Больной говорит, а почему я не могу прийти на диализ пьяный? Это моя жизнь, вот хочу пью, хочу не пью. Тут есть противоречие. Вы можете пить в обычной жизни, но приходя на диализ, вы приходите в медицинское учреждение, которое живет по своим правилам. И правила таковы, что если вы придете пьяным, то другим больным это будет крайне неприятно. И они на это будут бурно реагировать. И то же самое также реагирует персонал. Поэтому да, вот вы как бы свободные люди, вы можете пить, но приходить пить, но диализ нельзя. Персонал имеет полное право диализ вам не проводить.